Пусто. Мы пошли вверх по Териберке. Первая стоянка, ну не стоянка, а привальчик небольшой. И пока плыли, поймали одну крупную кумжину. Леша, рыбу давай показывай. О! Вешали кило 200, может кило 300. Какая она красивая. Так, если я на рыбу сейчас... Так, она отсвечивается от солнца, не видно ее. Ну как это солнце? Ну, она темно вот С той здесь. стороны солнце. Ну, сейчас я подойду к ней ближе. Все, положи ее где-нибудь. Так, Леша говорит кило 200, да? Кило 100. Еще дышит, что ли? Да не крути ты ее туда-сюда. Заснял немножко, и ладно. Бери фотоаппарат чуть. Все равно рожа кривая получилась. Так, мы находимся в верховье Териберки, где она впадает в Пуарент. Вот это самый ее исток, где она вытекает из Пуарента. Вот это вот сейчас покажу. Это загубина самого озера Пуарент. Там дальше идет огромное озеро. Вот это, где вытекает Териберка, и, наверное, с километр идет огромный по протяженности порог. Называется... Леша, как он называется? Георгиевский, да? Георгиевский порог. Мы только сейчас подошли, Леша сделал заброс, и что-то там огромное у него схватило и ушло. Но будем надеяться, что он ее поймает. Где она? Щучка, да? Ну подними ее, покажи, это щуренок небольшой, да? Мелочь. Та-то крупнее была. Блять. Леш, я снимаю, материться можно, не обязательно. А я забыл, что снимать. Щуренок. Жареха. Давай, говори. Хорошая жареха. Светка заказала щуку. Вот я ее поймал, пошел поймал. Так, ты ее не тряси, давай. Объешься. Объемся, да. На, так. Пока не съеденная, снимай. Пока не съели. Ну, что ты ее мотаешь? Подержи ее. О, в фоне порога.
Подержи, подержи. На, блесну. Хватит. Хватит. Это ты где ее поймал? Вот там вот, да, где этот, вот в здесь. заводе? А, здесь? Пускай померяй. Передвинь, пускай, оперативно. Где? А я не видел. Его нет. Смотри. Сейчас должно захватывать. Промазал. Это процесс торпедирования. Спина получилась. Вроде смотрит она. Ну сейчас, вот прикинь пример. Не должен спину касаться. Не должен. Сильно развернуть торпеду не видишь, понимаешь? Опусти ее в воду, чтобы она утонула и дернула. Это неплохая. Ну клюнь, господи, для сюжета-то. Мелочи. Ну хотя бы часик не. Где еще такой день будет для съемок? Я тебе сказала, что ребята завтра Спину я сейчас отвернул уже, не должна. Там буквально чуть-чуть надо. Чуть переборщишь и будет уже один берег сниматься. Скажу, немножко подмотаю. Смотрите.
муха тоже что-то прицепилась. Блин. Тащит. Пусть, по воде тащить. Дерни. Сиди. Ладно, блин. Какая муха зашлет тебя? Не вижу. Чаще клюет. Ну, проверь, муха. Проверяй, муха. Сейчас разверну. Хотите на разворот? Хватает она, затри. Хватает? Пока ничего, поклевка туда, я думаю. Пускай. Отпускай, говорю. Значит, сяду. Но если говорю отпускай, значит отпускай. Давай тогда. По-другому я пойду. Что это такое? Вообще. Вроде меня не возражай, но я снимаю. Так, камень, смотри. Это командир. Сейчас здесь подгадывай, чтобы... Подматывай быстрее. Зато здесь рыба стоит. Я думал, между камнями проскочу. Подобрать ее, она со слабой идет хорошо. И потом тут же отпускает. И отпускает. Сейчас она пойдет. Пускай. А я что делаю? Делай.
убирали. Мелочь. Нам такая мелочь не нужна. Так, кажется, на седминях. Главное шедевр впереди. Пускай быстрее. Не буду я быстрее пускать, она провисает. Когда быстрее идем. Ах, сейчас. Идет с тобой,
Что ты за невезучий человек такой, блядь? Отлично накатываешь. Не могу следить за тем и за другим. Надо еще камеру вовремя выключить. Есть. Крупная, да? А? Пошла. Пошла. Хорош. Кто дает? А? Ну, не помню. А вот это самое Алексей идет. Их двое. Да. А, ну, вам сколько? Ну вот одна моторка его. Камера у тебя в другой стороне. Опа. Финский язык. Финский, норвежский. Наши землячки. Там наших встречали? А, 3 человека. А? 3 человека. Ну я поздоровался, я смотрю, кто, финны, да? Финны, да? Ну, порой по говору. Хотим повыше подняться на это, на озеро. А. Ничего. Я говорю, повыставляешь как антенны нафиг. А этот немножко пройдет, мне он опять говорит, он А лодки-то наши используют, да? 25-й? Или это твои? велосипед. Ваши, да? А, в смысле, это ты используешь их для походов, да? Сейчас установил он треножку и тут спускаюсь просто, знаешь, снимаю на все подряд. Да? Ну, в том году так хорошо поснимали, и клевало, и все так. В том году у меня 2 фильма таких классные, наверное, получились. Показываю всем, так где нафига это, как кино, лучше, чем, говорит, в это самое, как его. Пошли, говорит, диалоги о рыбалке, свои фильмы, говорит. Особенно хорошо на озере, там, на воблер, прям прыгает, свечи дает. Так вы что, хотите на Касьява? Ну, думаем подняться. Может. Туда, понимаешь, туда вот, ты если туда проезжал, там дорога туда идет на сопку. Вот это где-то 70-й километр. Там раньше точка была, военные стояли. Так что там, не знаю насчет этого. Озеро-то прилично там. Но туда периодически рыба заходит. Туда прям одно удовольствие. Ну, давай. Мы сейчас буквально здесь вот назад заходим. Заходи в гости, увидимся.
Маляшка. Снимаю, давай. Щука, что ли? Ага. А я уж думал, кумжина. Ах ты, зараза. Я думал... Вот тебе еще жареха напросила. Комментируй. Ну вот вчера вечером, вот дачная рыбалка, вот одна еще крупнее сошла, вот это завесили, 1,5 килограмма кумжина, а одна большая сорвалась. Вчера там что творилось на сливе, кумжина носилась, ну одну только вот вытащил, а утречком вот сегодня щучку поймал, чуть живая. Вот, размер один, длина одна и та же, 1,5 килограмма безменом вешали. Ну ты на камеру это как говори. Сейчас безмен примерю. Ну и держать-то тяжело. Ну, поверни вон безмен, о, чтоб черточку видно было. Ее нет. Вот, вот. Вон, видишь, вот торпеда ходит. Вижу. Yes! Ну это еще больше вчерашней, что ли? Да такая же где-то. А, красавица. Нет, вчера побольше, но это тоже хорошо. Вот это, по-моему, икрянка должна быть. Ну, за килограмм есть. Нормально? Ага. Ну, это для себя. Тяжелая, она килограмма 1,5 больше выпала. Вон еще. Еще ничего не вижу. Это вообще килограмма на 2. Ой, какая удача! Вот это мне нравится. Если не больше 2 килограмм, наверное. Да. Ах ты, зараза. Как ты хорошо села, а? Как я ее, а? Разок! И туда. Смотри, не урони. А! Красавица. Самка тоже серебристая. Да не ругайся, у меня аж запись. Я включилась. запутался в леске, Надька.
запись. Доставай фото. Фото на память. О! Сегодня удачный день какой, а? 2 штуки взяли. Все сходы наши оправдались. Сколько было сходов, удача нам повернулась. Хороша. Но это на двушку потянет. На пару килограмм. Те полуторки это на 2 килограмма точно потянет. Придем, взвесим. Так, сегодня 30 число. 30. И, да. Сегодня у нас довольно-таки удачный день. Одна поменьше. Поймали 2 штуки. Сейчас взвесим их. Так. Ну, цепляй. Так, это которая поменьше. Да. Полтора. А? Полтора. Так. Ты сам-то сюда наведешь, нет? Сейчас поближе. Подойду. Вот Кило она. 600, кило 500. Кило 600 где-то. Да, где 500-600. Ну, 600. Та 2 где-то. 600. Так, давай вторую. Та покрупнее. Вчера вечером на 1,5 было, это кило 600. Рыбалка состоялась. Это сейчас будет покрупнее. Рыбалка состоялась. О, А что-то он врет. То же самое. что значит то же самое? Тоже кило 600, что ли? Кило 600. Да ну, это около 2 килограмм, он видно. Вон она, вон она, вон она. Вон, видишь ее? Вижу. Вытащил уже, что ли? Да покажи хоть. Сейчас. Килограммовочка есть. Ох, как она хорошо села. Грибной улов. Снимайтесь и говоритесь. Последний костер. Завтра уходим, последняя ночь. Вот наш костер. Где там света в темноте? Не вижу. Заснимет она, нет? Костер снял. Темноту она подойдет. Ну все, заснял.
В руке. В руке ты не удержишь. Все, она идет качаться запись, будет. не ворчи. Качаться. Так, я, наверное, зря на коленке стала. Сейчас я встану. Куда ты встанешь? А стукнула коленкой. А? Отрегулируй. Так неинтересно будет, надо приближение воды самой. Почти рядом снимай, поняла? Чтобы только нос лодки не видно было. Слышишь, что говорю? Слышу, пробую. Снимай воду буду. Давай, толкай речь. Все, вот это, наверное, последняя рыбка пойманная. Полкило есть. Все. Довольный. Спасибо, териберки. Сейчас все, перекусим и домой. Так, твою физиономию хочу крупным планом. На весь экран. Серьгу. Все, Давай рыбину еще. закрываем, почти закрываем сезон. На териберке закрыли сезон, все. До следующего года. Да все, вообще, вряд ли уже. В этом году, наверное, рыбы больше не будет. Ну что говори? Ну говори. Что говорить? Это моя последняя рыба. Все. И больше Да. ничего говорить. Териберке спасибо скажи. Спасибо. Так, вот эту рыбу поймала Света последняя. Ей повезло. Ту я поймала, а эту она поймала. О.
Вот чуть выше на этом пороге. Все, закрытие сезона, можно сказать. Еще один. Нас снимают с скрытой камерой. Да? Где тебя снять? Видно. Записывай. Записывай. Вот иди к воде туда, пойдем. Где сфотографироваться? Ну, Пойдем, что? где ты будешь фотографироваться? Ну вот где стою, там и фотографируй. Вот здесь, что ли? Ну да. Воду захватываешь. Еще раз сделай кадр. Нет, я что-то это не сделала. Что? Ой, как хорошо. Чего? Что хорошо? Ну, Недалеко? Видно все хорошо. Не, нормально. Еще пару кадров можно сделать каких-нибудь, потому что там просто уже добивать надо эту пленку. Да. Иди сюда. Пленку просто. Ну, что ты валишься на меня? Валясь, а что ты таскаешь? Опора. Вот нас тоже надо будет здесь. Давай. 35, 36, наверное, еще. Не надо там 36-й. Ну, щелкни, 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 щелкни. Давай я тебя щелкну. Нет, сейчас давай мы тоже встанем сюда. Я уже не знаю, что снимать. Там вдвоем. Вот отсюда. Света. Давай. Леша на камеру снимает.